Доктор, у нас ребенок переболел ОРВИ и остался незначительный, нечастый такой влажный кашель. Педиатр нам приписал сироп от кашля, но после этого кашель усилился. Почему? Ну, для начала я вовсе не уверен в том, что вам назначили сироп от кашля. Отхаркивающий. Вот вы имеете в виду именно отхаркивающий сироп. Да? В чем механизм работы отхаркивающих средств? Они увеличивают объем мокроты. Увеличивают объем мокроты. Естественно, если у вас был кашель, и вам дали отхаркивающее средство, то что с вашим кашлем произошло? Вы стали кашлять сильнее. То есть отхаркивающие средства для того и придуманы, чтобы усиливать кашель. Если вы дали лекарство отхаркивающее, ребенок не должен перестать кашлять. Вот тут, наверное, надо расставить точки над «и» по поводу лекарств, которыми лечат кашель. И надо четко понимать, что есть две группы лекарств. Лекарства от кашля, то есть лекарства убирающие, отключающие кашель, и лекарства отхаркивающие, которые облегчают кашель, воздействуя на слизь, на мокроту. Это всем пока понятно? Понятно. Теперь давайте подумаем про то, ведь что такое лекарство от кашля? От. То есть мы же уже много раз сказали, кашель – это фактически спасение, да? Ну, без кашля, ну никак. Не будет кашля, болезнь будет протекать тяжело. Как же можно тогда вообще использовать лекарства от кашля? Оказывается, иногда можно. Потому что бывают случаи, когда кашель носит абсолютно ненужный, неэффективный характер. Ну, есть знаменитая болезнь коклюш, при которой кашель не столько от легких, сколько от головы, например. Да? То есть раздражение кашлевого центра в мозгах. Или, например, в комнате сухо, или пыль, или запах какой-то. И вот это вот все раздражает кашлевой рецептор. Мы кашляем, но при этом мокрота не образуется. И вот такой раздражающий кашель обычно требует использования лекарств от кашля. Но это ситуации абсолютно нестандартные. То есть все ситуации, когда ребенок кашляет, и ему кашель не нужен, это ситуации опасные. Поэтому лекарства от кашля, лекарства, отключающие кашель, назначают только врачи и больше никто. Об этом даже речи быть не может, чтобы вы пришли в аптеку и купили лекарство, которое подавляет кашель. Кстати, такие лекарства бывают двух видов. Огромное количество таких лекарств наркотического действия. Но есть лекарства не наркотического действия. То есть к наркотическим лекарствам даже возможно привыкание. И ряд лекарств наркотического действия продаются в этой стране без рецепта. Что, как это ни удивительно, и входят в состав лекарств от кашля. Их можно купить в аптеках. Наркоманы знают про все эти лекарства. Они в аптеках продаются. А вот с чем действительно чаще сталкиваетесь вы, родители, это именно с отхаркивающими средствами. Но, как правило, эффективность отхаркивающих средств несопоставима с эффективностью прохладного влажного воздуха и обильного питья. Но на это я обращаю внимание. Есть огромное количество по-настоящему безопасных отхаркивающих средств. То есть это отвары, настои трав, которые продаются в аптеках в огромном количестве, абсолютно безопасные, очищенные, с прекрасными добавками, очень вкусные. Очень-очень-очень. И на любой вкус, и на любой кошелек. И когда вы берете эту очень красивую бутылочку, на котором нарисован листик, то ли плюща, то ли подорожника, и капаете это в ложечку и даете вашему ребеночку, то вы чувствуете себя нормальными, полноценными родителями, которые не пожалели для своего ребенка ничего. И я не имею ничего против таких вариантов лечения, ибо нервная система мамы – это может быть намного более хрупкое явление, чем бронхи ребенка. Дорогие друзья, спасибо, что вы с нами, и будьте всегда в курсе последних наших новостей. Подписывайтесь на наш канал в YouTube.